Обязуюсь не допускать грубости, равнодушия, высокомерия, проявления пренебрежительного тона в адрес граждан, не допускать волокиты в ходе рассмотрения обращения граждан и организаций. Такой документ отныне должен подписать каждый якутский госслужащий. Подпись обязывает чиновников соблюдать кодекс этического поведения. В республике он имеет силу нормативно-правового акта, а значит, нарушение правил облика морали чревато неприятными последствиями, вызовом на ковер, строгим выговором и, наконец, увольнением. В Якутии кодекс этики для госслужащих был принят еще в 2009 году, но нынешний глава республики Егор Борисов распорядился его отредактировать. По мнению Илдархана, о существовании морального кодекса якутские чиновники уже успели подзабыть. Егор Борисов известен своими внезапными проверками работы госучреждений. Итогами последней крупной ревизии он остался крайне недоволен. Громкую огласку получил случай, когда глава Якутии лично позвонил в местный департамент градостроительства. По словам Илдархана, снявший трубку специалист разговаривал с ним через губу и даже отказался представиться. В том, что обновленный кодекс этики взбодрит чиновников и научит их уважать не только закон, но и обратившегося к ним гражданина, Егор Борисов не сомневается. Одним из своих личных достижений он считает уже внедренный в республике курс на трезвость. Антиалкогольный указ глава Якутии распространил в первую очередь на своих подчиненных. Сегодня вы в республике не будете наблюдать того массового, скажем, явление, которое было 5-6 лет назад по отношению к пьянству со стороны чиновников. Такого вы сегодня не увидите. Исполнять кодекс этичного поведения по отношению к людям якутские власти предписали недавно и местной системе здравоохранения. Все поликлиники республики участвуют в проекте «Вежливая медицина». После того, как в медучреждениях установили терминалы для записи к врачам, меньше стало не только очередей к заветному окошку регистратуры, но и поводов для скандалов. Для пущего эффекта сотрудникам администрации госучреждений рекомендовали прилюдно давать клятву на верность моральным принципам. Однако в окончательном варианте указа от такого ритуала решили отказаться. Впрочем, обратную ситуацию, когда на личности и хамство переходят сами посетители чиновничьих кабинетов, авторы кодекса все же предусмотрели. В присутственных местах планируют установить веб-камеры, чтобы при необходимости достоверно определить, у кого на самом деле сдали нервы. Сергей Анцигин, Максим Минцев и Роман Кутуков. Дальневосточное бюро НТВ.